Ребята, всем привет! Вы на канале Леди Ми, и в этом видео я покажу, как сделать красивую идею для фотографий в Инстаграм, ну или же в другие соцсети. Вот вы увидите ее где-то у себя на экране, я не знаю, тут или тут, как всегда я говорю. Ну вот, а эту фотографию мы будем делать именно сейчас с вами, я покажу, как ее сделать. Для начала нам понадобится белая основа. Нам понадобится до этого прозрачная основа, которую лучше сделать за день до этого или за 2 дня, смотря как у вас выходят пузырьки и как вы ее сделали. То есть она может очень сильно быть набита пузырями, а может и нет. Ну вот, я уже сделала, вот вы увидите фотографию. Слаймы, они все прозрачные и кристально очень прозрачные. Так что сейчас я вам покажу эти слаймы, которые мы будем вот сюда на глаза. Эту идею я взяла у Кристи Чан, потому что мне нравится радуга вот на лице, когда вот у меня есть в Инстаграме даже фотки похожие на такие. Ну вот, я давно думала над такой идеей, но Кристи Чан сняла такое видео, так что я делаю по ее видео. Поехали! Вот, ребят, мы уже переместились на окно, потому что тут хороший свет. В принципе, мне и так стоит сзади свет, но я думаю, его особо не видно. Вот эти слаймики. Блин, срач. Да, это я вчера делала и не убрала, так что тут срач. Я пошла убирать. Ребята, все вроде бы чистенько. Надеюсь, блин. Ну вот, вот моя. Хо-хо. Да, я уже, кстати, перестала заниматься слаймами, потому что это уже уходит, это уже... Ну, короче, мне уже стало это неинтересно, в принципе. Да, ну вот, короче, вот, смотрите. Ну, я их не разучилась делать, да. Вот, смотрите. Такой прозрачненький слаймик, даже руки прозрачные. Ну, вот, сейчас я открою. Он уже настоялся 1 день, даже немного меньше, вот. Вот, сейчас покажу вам. Он очень прозрачный, не знаю, видно, мне просто фигово видно. Смотрите, какой прекрасненький слаймик. Так, надо сейчас не запускать много пузырьков. Так, я его уже кладу вот так. Так, дальше оранжевый. Вот оранжевый вообще кристалл. Потому что краски не особенно много, смотрите. Вообще кристальный. Так, я не знаю. Вот, смотрите. Так, кладем его тоже. Главное, чтобы они не смешались. Сейчас я их вот так кладу. Следующий желтенький. Тоже вообще кристальный. Вот где меньше краски, те более кристальные слаймы. Смотрите, вообще. Они не ароматизированы. Смотрите, просто кристаллик. Смотрите. Вау. Просто. Блин, он немного липкий. Или это уже ко мне липнут они? Не знаю, я уже особо-то не занимаюсь ими. Вот это вообще вау, тоже прикольный. Так. Немного залипашки. Ну, если это так можно называть. Это немного мутно, потому что... Ну, из него еще не вышло, потому что я переборщила с активатором, я размягчала глицерином. Но он нормальный тоже. Смотрите. Его немного побольше. Вот этот мне больше всего почему-то нравится. Это синее небо. Он очень темный, из-за этого не видно даже что. Ну, на камере не видно или видно, не знаю. На камере не видно, но в реале он вообще очень прозрачный. На камере он вообще как-то не видно. Вот тут на камере... Я просто немного переборщила, мне кажется, с красителем или с активатором. Вот такой фиолетовый. Не знаю, короче, видно вам? Вот.
Это более темный, так что это может не видно. Так, я немного смотрю в камеру, потому что, смотрите, просто вау. Так, он прилип. Так, все. Смотрите, ребят, какая у нас красивая палеточка получилась цветов. Теперь мне нужно на 2 глаза это примерно сделать. Я сделала немного запасом слаймов, но мне нужно это красиво как-нибудь уложить на лицо и сделать красивую фотографию. Так что сейчас мне нужна помощь мамы, скорее всего. Помощь друга в программе. Так, я не знаю, вот такой кусочек, наверное, нормально будет до одного глаза. Короче, сейчас все решим, и вы увидите, наверное, как мне мама укладывала, хотя не знаю пока. Так, ребят, я решила, все-таки мама уже пришла. Всем привет. Вот, короче, вот, я сейчас добавлю немного активатора, потому что они, наверное, слишком жидкие, чтобы они не быстро по лицу, короче, чтобы это успеть сфотографировать. Все, Если это прям растекаться будет, вроде не очень растекается. растекается быстро. На лице это будет очень быстро, когда в таком положении. Так, сейчас я аккуратно их как-нибудь перемешаю, чтобы пузырьков вообще не было. Они должны прям жесткие быть, но должны еще немного растекаться. Вот, смотрите. Красиво, да? Красный красивый. Мне нравится сильно. Мне этот красный вот тут. А так это оранжевый. Так, я перемешаю. И вот так аккуратненько, чтобы не было пузырьков. Молодец. Это оранжевый. Да я про красный вот тот я уже показала. Скажи, вот тот красный, какой-то тут мне смотри. АСМР. Так, нормально они, чтобы еще к лицу приклеились. Так, лицо не жалко? Нет, потому что ничего не будет. Потому что будем клеить к твоему, да? Так, я надеюсь, немного запущу пузырьков, чтобы это было все-таки прозрачный слайм, а не мутный. Так, они вообще какие-то стали ужасные. Надо вот так их немного перемешать. Надеюсь, нормально. Ну, вот это. Вот я про этот говорю. Вишневый, клубничный. Так, ну все, ребят, я перемешала. Сейчас мы, наверное, подумаем, какими полосками надо. Небольшими, да, наверное, делать? Да, конечно. Вот такими, да? Я думаю, тоньше надо. Вот такие огромные площади. Да, но они же должны вот так стечь. Ну, они стекут. Так, ну ты знаешь, как вот так, да? По порядку. Смотри, красный, потом оранжевый, желтый, зеленый, А как голубой, ты будешь синий и показывать? фиолетовый. Да? Ребята, короче, мы уже нафоткали, где-то я смонтирую фотку, как отредактирую и вставлю в видео. Вот, смотрите, какой результат. У меня уже тут чуть волосы не попали. Это все надо делать быстро, как это все растекается быстро. Блин. Сейчас главное, чтобы это не капало уже ничего. Вот, ребят, смотрите, какие прикольные слезы единорога. Боком повернись. Видно. Да, Вот. там уже капли такие. Вот, прикольно получилось. Это я, конечно, выброшу, потому что на лице все равно есть какие-то бактерии, и слайм, наверное, заплесневеет. Короче, я не знаю. Вот результат. Ой. Так, ребята, и всем спасибо, кто смотрел это видео. Если вы делаете фотографию в Инстаграме, то отмечайте меня. Я буду вас лайкать или пишите комментарии. Я знаю, комментарии отключены. Ну вот, так что ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!